Доброе утро! Я Наталья. И сегодня я хотела бы вам предложить уникальную программу, которая называется «Мама плюс я», которая поможет развить вашего ребенка творческие и физические способности, а также маму оставаться всегда в форме и быть привлекательной. Ну что ж, начнем вместе с нашими детками. Давайте будем разминаться. Мы топаем ногами, мы хлопаем руками, мы поднимаем вверх, мы опускаем вниз, мы руки падаем. теперь давайте мы с вами попрыгаем, как зеленые лягушки. Мы зеленые лягушки, вместе скачем по опушке. Мы веселые пингвины, любим скакать по льдинам. А теперь давайте с вами сделаем хоровод. А вы знаете, что ходил король по лесу, по лесу, по лесу и нашел себе принцессу, принца принцессу, а потом они вместе встали и начали прыгать, прыгать, прыгать. А потом они вместе ножками начали дрыгать, дрыгать. А вы знаете, какие есть животные в Африке, а? Там есть такой высокий, высокий кто? Жираф, да? И такой огромный, приогромный сход. Можно кататься на жирафе. А вы знаете, что у жирафа есть пятна, пятна, пятнышки везде. А у жирафа пятна, пятна, пятнышки везде, да? А где пятнышки? На уду, на ушах, на шейке. на, на локтях, да, на, на носу, на животах на коленках и носках. А у слона что есть? Складки. Складки, складки, складочки везде. А у и складки, складки. Складочки везде. Где есть? На лбу, на ушах, на шее и локтях. На носу, на животах, на коленках и носках. Вот такие вот замечательные животные живут у нас в Африке. Но после веселой разминки мы сели на пол для того, чтобы поиграться с волшебным ковриком, который поможет вашим деткам развить память и фантазию. теперь давайте сделаем наших мам красивыми и привлекательными с помощью фитбола, ну и, конечно же, наших деток. Поехали! Прыгаем! Отлично! А теперь давайте сделаем небольшой массаж для наших деток, которые только что попрыгали. Это хорошее упражнение, которое поможет расслабить спинку вашего ребенка, и он будет себя чувствовать комфортно. Ну и к тому же ребенку, я думаю, это очень-очень нравится. Отлично. А теперь давайте развернем его на спинку. Аккуратно ложим и поддерживаем ребенка. Всегда контролируем его положение на мячике. Расслаблялись <ролосим> немножечко на мячи. Теперь пришло время немножко поработать сильнее для мам. Мячики нам больше не нужны, поэтому мы их немножечко уберем. И возьмем наших деток как рюкзачки. Оп. Отлично! подтянули наших деток наверх. Руки хорошо держатся, все удобно. Поехали. Мамы приседают вниз, следим за своими пяточками, пяточки не отрываются. Это упражнение поможет привести в порядок ваши ноги. Отлично. Коленочки немножечко шире держим. Хорошо. А теперь стопы открываем. Работает внутренняя поверхность бедра. Отлично, следим за своими плечиками. Мама следит за плечиками. А деткам весело там, да? Как рюкзачки они у нас. Молодцы. Стопы ставим параллельно друг к другу и наклоняем. Это поможет укрепить ваши мышцы поясницы. Отлично. Вниз выдох. И еще выдох. И последний разочек. умнички. И опускаем наши рюкзачки на пол. Молодцы. А сейчас мы взяли мячики, коврики и сели на пол Для того, чтобы сделать небольшую растяжечку для спины Вниз, ловим И катим К маме катим Опа, отлично И еще вниз Отлично Это помогает развивать у ребенка и ловкость, и растяжку Почти, молодец и Еще, еще, поднимайся Удачного вам дня. И помните, ваши детки уникальны и талантливы, но без вашего участия это так и останется детскими шалостями.